В общем, сгорел клаксон сигнализации на моей машине. Не знаю, что он так резко перестал работать и все. Там внутри динамик, проверил, все целое, ну, работать не хочет. Хорошо, у меня в запасе есть еще один. О, его поставлю. Плюс в том, что если вдруг воры полезут, я не услышу, то хоть соседи услышат соседних поселков. О, так что надо ставить, внедрять, так сказать.